Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Ваддуха. Клянусь утром. Валлейли иза саджа. Клянусь ночью, когда она успокаивается. Ма вадда'ака раббука ва ма кала. Не покинул тебя твой Господь и не возненавидел. Валаль-ахирату хайрун лака миналь ула. Поистине последняя жизнь для тебя лучше, чем ближняя. Валасауфа ю'тика раббука фатарда. Господь твой непременно одарит тебя, и ты будешь удовлетворен. Алам яджидка ятиман фаава. Разве он не нашел тебя сиротой и не приютил? Ваваджадака даллан фахада. И не нашел тебя блуждающим, и не повел прямым путем. ووجدك عائلا فأغنى. И не нашел тебя бедным, и не обогатил. فأما اليتيم فلا تقهر. Посему не притесняй сироту. وأما السائل فلا تنهر. И не гони просящего. وأما بنعمة ربك فحدث. И говори лишь о милости твоего Господа.